Доброго времени суток, мои любимые подписчики. А, так уж получилось, что пару дней назад у меня произошел очень интересный бой. И я вам хочу поделиться впечатлениями по поводу этого боя. Ситуация была очень простая. Несколько дней назад мы хлопали дырки в своей системе, как вдруг в одной из входящих червоточин нашли две грабящие тенгу. Этот корабль очень мной был некогда любим, правда сейчас я крайне редко нахожу ему применение, но тенгу прям всегда была моим любимым кораблем. Я прям, когда атакую вражеские тенги, я вспоминаю себя пару лет назад, как я крабил там Т4, Т3 на тенгу, летал, тоже стрелял ракетками, и меня часто убивали такие небольшие гангофлоты, которые забредали к нам в домашку, либо ловили меня где-нибудь в Т3. Но, в общем-то, суть не в этом. В этом бою я получилось так, что была самым главным ДДшником, потому что флот моих сокорпов был представлен, наверное, только парой сабр. Поэтому так уж получилось, что весь урон, который эти две тенгу в нормальном таком крабском стандартном фите решили ухандохать от меня. Они слили сначала одну нашу сабру, и потом, короче, решили разобраться со мной. Но, в общем-то, они немножко облажались. Так уж получилось, что я на своей сагре, которая в целом мало чем отличается от тенгу, абсолютно такой же ракетный кораблик, правда, арморный, да, и немножко дронов у меня есть. И, в общем-то, я на сакре разобрала две тенгу, с небольшим поддержкой саппорта, потом уже вот под самый конец боя подошло еще пара ребят из нашего флота. В общем-то, вторую тенгу мы разобрали уже с помощью. Но как бы я спокойно протанговала две тенгу, и мне прям очень понравилось. Вот небольшое, скажем так, видео этого боя. С вашего позволения, я немножечко запикивала тут мат в ТСе, чтобы там YouTube на меня не ругался. Так что наслаждайтесь. Вторая тенга лопнет. Есть. Капсула под. Захожу к тебе. Ты глянь, короче, на мой корабль, мы его всю жопу разбомбили. Кавушку глянь, вообще жуть. Сейчас буду ремонтировать. Вот так вот. Две тенги убило. Они меня не могли продавить. Ну да. Разворотил это мне конкретно корабль.